Итак. Поки наш видосик рендерится, мы будем играть. Кимон, загружай. Все. Погнали. Вернуться к игре. Наш мир класс! Мы в таком классном месте появились. Давайте зараз. Сделаем это. Так. Я вообще не помню, как что робится, если честно. Мы заработаем будем прям экспериментировать. Нам надо сделать э, верстак. Ага, нам надо сначала сделать вот такие штуки. Потом верстак. Потом нам надо еще вот такие штуки. Нам надо палки. Все, из нас поки хватит. Ставим верстак. Нам надо лопата. Нам надо кирка. Ага, нам не хватает цихода. Кирка. Давайте, знаете что, настройки, э, музыка и звуки, музыка в ноль. Готово. Хотя может, музыка и звуки, хай музыка будет, ну, такой там, на, на 10 процентов, то. готово. Их сейчас сначала вообще, начнут на настройки, музыка и звуки. 20 процентов. Не знаю, что-то вообще ничего нема. Так, ага, нам еще надо топор. Для топора нам не хватает вот этих штук. Для топора нам не хватает палок. Палки. Топор. Так, копаем землю. Я бачу камень. А камень видит меня. Нам главное сохраниться в каком-то То есть, типа... Ты, йо, опасный момент. Так, для начала нам надо купить каменную кирку. Но нам не хватает дерева. Нам надо топор. Классное место я зарендрился. Нам надо топорчик. Так, я себе не чую, а мне надо себе чуть. Сейчас, секунду. Я так и. поспокійніше себе чувствуй. Включаємо звуки робочого стола. О, бачите. Скільки виживати будеш? Не знаю. Я ніколи до кінця не проходив в Мейнкрафт, если чесно. Того для мене це експеримент. Так, беремо. Это. Палок не вистачає. так а не проходим майнкрафт если честно того для монеты эксперимент топор кирка потом нам понадобится еще меч Ага, как я себя чую, то оно эхом повторяется. Хорош. Хорош, Анатолий. Молодец. Так, э, мы идем дальше. Что мне надо? Мне надо найти овечок. Чтобы я мог сделать себе ночлег. Но давайте будем, короче. Нам поможет земляные те. Короче, тут мы будем жить. Да, вообще классное место. Там пещера есть. Все, все, что надо. Так. Пошлите добывать и всяких предметов. Допустим, земле на какой мы будем строиться. Потом пойдем по вечеру. Надо добути много дерева для того, щоб сделать собі цедо дробинку, щоб як чоловік вилазити туди раз. А, Артем, да, да, я вспомнил. Извиняй, конечно, я буду иногда забываться. Было бы классно туда спуститься, конечно, но в будущем. Погнали делать, знаете что? Сейчас поставим здесь верстак. Так, нам надо, чтобы с приходом ночи нас монстры не съели. Того нам надо еще добуд камня и сделать хотя бы, а елки, древесный уголь хотя бы сделать. Уже будет добре. Чтобы я не лазил зараз за обычным углем. Двери надо сделать. То есть классический подход. Камень ставим сюда в так Нам надо сделать э, печку. Как делать печку вообще? Во, у нас есть печка. Ставим печку. Я ще не забув як грати. Тепер нам надо древ'ясний уголь. Угу. Вот у нас Е уже одники древесный уголь. Делаем -о... факел. Четыре факела Е. Близко, блин, поставил я те все вещи. Надо завер, наверное, убрать. Так, зараз берем землю и, короче, достраиваемся. Пошлите накопаем больше земли. У нас есть лопата. Главное це що, од монстров сховаться. До захода солнца. Земля саме быстро копається. Самый удачный проєкт для накопиня. Так, уже солнце сядає, погнали. Надо бігом построить хоть хоч якусь кобуру, щоб сховаться за ей. to Так, нам надо поставить верстак. И сделать дверь. Все, мы в безопасности. Самое главное. Ставим печку. Делаем на верстаку фонарей. Я думаю, достаточно. Все, надо найти кода як, чтобы э, ночь быстро прошла. Пока, Анатолий. Так как э, код на Так, э... а как чтобы писать Це... капсула таб не таб v x? Как чтобы писать в Майнкрафте? Так, мне звонят за молоко. Секунду. Так, вертаємося. Давайте зараз, знаєте 에... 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 Надо... Клавишу, що, пробуємо як написати надо нажміть клавішу, що означає рисочку, да? Не, а не получается мне команду написать. М -м -м -м. Я с Витаминской области. Клавишу «Т» надо нажать. Клавиша «Т» «Контр-В» все, у нас должен быть день. У нас солнце всходит. Это оно всходит или заходит? Это оно заходит. Зараза, я же написал команду на быструю ночь. утро. Таймсет 0, рассвет. Чтобы не ждать долго. Зачем его це три часа ждать, пока утро начнется? Так, давайте еще глянем, чтобы ступеньки заделать. Да? Все, 32 ступеньки у нас Е. Так, нам еще надо, давайте сделаем ящик. Сундук. Ага, нам надо дерево. Ну ладно, давайте тогда порки, что просто ступеньки заделаем. Ах, упал. Значит, в чем неудобство, что я падаю. В общем, надо идти копать землю, одним словом. Пошлите копать землю. Хорош, нам земли, я думаю, хватит. Погнали. Так. Да зараза, что она неправильно ставить ее? I have a все, я умер. И все потерял нафиг, да? Но слава богу, появился близко. Добро, что много из моих вещей осталось там. Ну ничего. Скоро заведемо. Я в Томерской области. Очень далеко впал, да? О, у нас уже видосик готовый. Готовый. Так. Теперь нам надо ящик. Все, я теперь буду все скидувати туди. Так, люди, перезапущу трансляцію і будемо викладувати відосик на канал. От він вже і готовий. Зараз покажу вам. Е -э, Виключаємо Майнкрафт. І от ми бачимо в Вегасі, що вже готовий відос. Давайте його зараз е -э, викладемо на екрани, на компутатори, щоб всі інші могли його бачити. Все, останавливаю трансляцію і викладемо відосик.